Як Степове? Да, да, степове. От э, наші земляки з Попасною да, приїхали в гості. Країна ідем, покажи. Це такий, бачиш, подарунок продає. А тут Геове по Україну. Да. Це, це, це дуже потужна весь мультіварка, да, будете а так варити все. Чистеньке село, але далековато, дорог немає. Це Чорнобаївський район у нас. Чернобаевский район, Черкасская область. Да. Гля, как чисто ухор. Это вам дали. Вы живете здесь, да? да. да. убираете. А я всем задаю вопрос, вот всем переселенцам. Вот звонят с Попаснянского района, с места Попасна, с Луганской области. Глянь, они курочки, это же завели, да? И, ну, сельские жители наши. Бачите, здрасте. Так, витание вам от краины Эдем, от ВПО Украины, нашим переселенцам с Попасное, пенсионерам. Аэрогрин. Тише, тише. Мое небо слышно. Не ругайтесь, да. Это пенсионеры Прошлите, с Попасной. Сейчас, гляньте, как ухожена. Я просто всем кажу, вот сами... Сто процентов. Ну и э, кто от, Кто помогает. Уже в хаты такие купили. Это хата, одна зарплата руководителя или двух чиновников. Вот такая хата. А их человек 30, наверное. Кухня. Я говорю, вот такая хата, сколько она примерно стоит, вот в этом селе? Ну, 1100, например, грубо говоря. Ну, 150, нехай. Гривной. Гривной, да. А, 100-150. Ну, вот смотрите, один чиновник отримывает, пускаем, 50 тысяч гривников. Ага. Их где-то человек 30, окупованная, разбитая, опасная Они вот третий ну, год, ну, год человек, уже, это ага. же вам тоже. Так что мы сейчас бухать будем. Тише, ага. тише. Это 8 восьмиградусный, это ага. золотоноши тоже. Э, Такой, как сидр. Mm -hmm. Я просто к чему говорю, Наталочка? Три чиновника, одна хата. Три чиновника, одна хата. Вот вдумайтесь, три года попасная разбитая. Человек 30 это в самом попасном, чиновников, наверное, на зарплате, в районе у Ромы Власенко, э, сколько там, я не знаю, человек 50, на зарплате. Да. Ну, кто-то, я говорю, вот, приехал бы и сказал, ребята, мы покупаем... Так это мы все сами сделали. Так я понял, глянь, подивиться. Люди сами сделали, без да, всякой повода. Приехали... Но я говорю, вам просто дали, чтобы вы тут жили. Да. И вы с удовольствием, если бы это была ваша собственность, Но то, не то не что... по не, попасное, уже не поедете. А вот если бы собственность за 100, за 150 тысяч гривен, с удовольствием, если администрация купила для своих земляков. И это не только попасная. У нас... Знаете... Маринку я смотрела это вообще жуть. Это жуть. Все. Вот мы в берлику завезли семью. Трое детачок Угу. Неполнолетних. И они говорят, мы ну, уже возвращаться не будем, молодая семья по 40 лет. Ну, да. Говорит, а зачем нам туда под покровскую возвращаться, если тут хата даже лучше, чем и черноземы, и он механизатор, сельские сами люди. Вот я прошу сегодня, кажу, и я каждый день сегодня буду посещать семьи и пытаюсь всегда. Вам чем-то кто тогда помогает <coughs> с тех оккупированных уже теперь... нет. Ищите хотя за... так это у вас хотя то богатеюх уже позабирали нет. Поэтому, друзья. Заставляем сегодня чиновников хотя бы для жителей сельской местности, те, которые выехали на территорию Украины, Черкасская область, Чернобаевский район, Берлевский, Золотоножский район. Хат дуже багато, которых можно купить сегодня. Но ну, тут хаты продаются. Продают. Да, да, но вот. не Нет, продают. какая цена вот тут вот хат? Чтобы газ был, примерно. Ой, ну я не знаю, я не знаю надо тут большинство, надо э, Ну примерно дома. воды нету, газа нету стоит конвектор. Ну, конвектор это одну комнату нагреть. Вот смотри, Геночка, я говорю просто, если хата с газом, сколько? Я вот просто узнавал, и мы покупаем... Больше? ну, 140-150, ну, пускай 200. 200 Чиновники да. да. ж что-то вкрасти. 200 тысяч закладывайте. Но это можно свободно сегодня покупать. И старости с удовольствием вам дадут такую информацию. Да, да, Все, да. друзья, давайте. Это такая семья, очень ага. гарна. Посмотрите, какие курочки. Ай, вы мои зайчики. Ой, как Дочке, я любил. Как я любил курочек. Маме всегда завозил. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ну ничего. Все, друзья, попасная это да, да. Так что, страна Эдем, ГОВА по Украины.